Иисус говорит, я стою у дверей и стучу. Я всегда раньше мыслил о том, что вот он стоит у дверей и стучит, это вот к неверующим. Но я понимаю, что он стоит у дверей и стучит к верующим. К верующим. И он говорит, кто отворит мне, у кого... Господи, я ведь понимаю, чем это закончится, если я сейчас спущу тебя в свой дом. Мне же преобразиться придется. Вот Закхей жил себе спокойно, богатый был, деньжищ было сколько. Вот надо, вот я же читал, ты к нему пришел, он пошел, все раздал. Ты хочешь, чтобы я тоже так сделал? Стучи дальше. Мы же не буквально имеем в виду, что Иисус буквально такой в теле пришел, стоит и стучит. Нет, это его праведность стучит в нашу жизнь, в наше сердце. И он говорит, кто отворит, кто будет настолько гостеприимен, тому я дам, тот примет это откровение, тот примет это преображающее откровение.